Опять повторяется та же Луна, которая была 24 февраля, там положение планет агрессивное, то, что сейчас началось в Иране. Вот эта вот история, она будет очень длительная. А там страны, которые тоже не обладают ядерным оружием. Но это даже не проблема не в октябре, а в том, что это такой длительный период разговоров, ужастиков по поводу этого. Это будет сложно. Она говорит о том, что это в принципе невыполнимо. Это можно с этим как-то Вяла биться біцеголова в стенку, але нічого з цим взагалі не буде. Друзі, астролог Анна Карпєєва з нами сьогодні. Аня, доброго дня. Здравствуйте. доброго дня. Давайте розпочнемо все-таки з українських питань жовтень в Україні. Він буде спокійним. І чи можна зараз вже про це говорити? Що нам кажуть зірки і планети? Ну... Е... Звезды говорят о том, что впереди нас ждет затмение да, в конце октября. И это затмение, оно влияет на территориальную целостность Украины, относительно гороскопа Украины. Что действительно вот эти референдумы, это все было прогнозируемо. И то, что сегодня да, 30 число, и они собираются присоединить к себе эти территории, я думаю, что они это... Ну, типа, сделают нас, да, там, как они для себя это все сделают, никто это никогда не примет, естественно. Вот, поэтому октябрь будет достаточно напряженным с точки зрения того, что российская армия будет очень агрессивно относительно защищать, да, то, что они якобы что-то там себя отделили. Вот, поэтому, и вообще осень, она планировалось, и было понятно, что она будет активная, будут возобновляться боевые действия э, и, возможно, какие-то повторения сценариев. Ну, кстати, еще скажу по поводу... Нападение на типа Киев, да, то есть, то, что все говорят со стороны Беларуси, они что, ну, он уж вроде говорит там, что это будет когда-нибудь, во-первых, он это сказал: и все, все законы, которые сейчас принимаются, вы же должны понимать: оно влияет на абсолютно на всех в ретроградной Меркурии, в Марс в Петле. То есть, это, будет, ну, это не будет иметь никакой силы, это не будет иметь ничего абсолютно. То есть, это просто какое-то повторение ситуации, но силы оно не имеет. Относительно силы российской армии они начинали очень достаточно активно в феврале, там, да, вот этот гороскоп начала войны, он еще войдет в историю, мне кажется, многими астрологами будет передаваться, как вообще знаковый, очень показательный для того, э ведение вот этой войны этапы войны сейчас марс будет ретроградный он в близнецах он бессильный то есть он не сильный хотя россия когда нападала они выбрали ну, не выбрали а я не знаю там может думали я думаю что кто не так говорит там уже все мертвы вот но марс был достаточно сильный сейчас да и они когда они делали вот эти зверства бучи и все были в шоке марс был очень сильный сейчас марс слабый он находится под управлением Меркурия, который ретроградный. То есть, что это означает? Манипуляции, это означает давление словом, это означает запугивание, и это означает воздушные всякие вот эти бомбы, то есть то, что они угрожают ядеркой. Вот, и пока Марс будет ходить там, вот эта тема ядерки, она будет звучать, да? и, а он там будет находиться аж до февраля, по-моему, марта месяца. То є ну, це навіть не проблема не в октябрі, а в тому, що це такий длительний період розговорів ужастиків по поводу. Але сама армія на слабе, ну вже ця вот они потеряли тоді весною. А ну, ну раз ми вже заговорили про ядерний, ядерний удар. Я прочитала у вас в сторис з переписки з вашими ученицями про те, що він, начебто, як можливий, але не зараз, а там через декілька років, і наскільки я зрозуміла, не на території України. Проясніть. Сейчас объясню. Э, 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 тоже мы должны понимать и понимать астрологов и читать, как бы, так, возможно, между строк иногда. Вообще, я, я, сейчас достаточно, да, когда уже это все происходит, достаточно эмоциональные могут быть и астрологические высказывания да, относительно той же ядер, потому что это очень серьезные вещи, которые безумно страшные, и не дай бог, потому что если это все-таки произойдет, то это втянется да, не только Россия, это будет и Третья мировая. Там. Но Третья мировая уже она идет, и она еще и будет. То есть мы с вами в очень длительном периоде. Это не... Но она началась, значит, 22-24 года, в 26 год. Ну вот как раз, помните, все идет относительно, повторяется по циклам. То есть, помните, тогда, да, 4 года была война, ну как, 4 года, плюс-минус, 39-й, по-моему, началась, потом она через 2 года только переросла в какой-то масштабный международный, да, конфликт такой огромный, и завершилась все ядерной бомбой. Вот типа сценарий похожий, да что вот оно началось, потом оно два года на территории Украины, потом оно разразилось на весь мир и закончилось все ядеркой там 26-27 год. Я это, как бы, эту информацию беру из похожих аспектов, то есть из похожего положения планет на небе, да, которые указывают на применение ядерного оружия. На данный момент, то есть то, что я в сторис там сказала сегодня, просто мы вчера сегодня опять повторяется та же Луна, которая была 24 февраля, там положение планет агрессивное, последнее соединение квадратура с Урана, там, ну, в общем, скопление очень многих аспектов говорит действительно о напряженной ситуации, но все-таки, мне кажется, сейчас это больше разговора, нежели применение, либо если применение, то на каком-то маленьком участке, поняли, то есть либо его как бы не, не знаю, то есть и целостность вообще этого ядерного непонятная. Да? и я действительно с этим согласна потому что если говорить о перспективе ядерного то все должно закончиться мусульман а вообще вот эти страны восточные то что сейчас началось в иране да, вот эта вот история она будет очень длительная параллельно идти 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 а там страны которые тоже они обладают ядерным оружием то есть и э, вот оно мне кажется с той стороны потом бахнет как-то. Угу. Я дивилась і ваші прогнози, і інших експертів, і, зокрема, там і військових, і астрологів і тарологів, Я передивилась всіх. Чомусь часто звучав сам листопад. Тобто, ми говоримо про жовтень, так про якісь там провокації, погрози, шантажі. Ну і бачимо обстріли. На жаль, люди гинуть. А в листопаді, тобто, ми заходимо в жовтні, так йде такий накал пристрасти і потім ми продовжуємо його в листопаді. Я правильно розумію? Листопад просто там будут затмения и там неблагоприятные, ну, очень такой большой крест на небе формируется из таких планет агрессивных, воинственных, что само по себе, конечно же, не может говорить о том, что вот все закончится и будет благоприятный ноябрь. Нет, при таких аспектах действительно происходят страшные вещи. Но я вам хочу сказать, августа мы пережили. Помните в начале августа, когда вот эта запорожская вот эта электростанция, вот там было по типу того, что будет в ноябре. Ну, понимаете? Я думаю, что все ну как нормально. Относительно, ну вот не знаю, это просто касается отдела того, что территории забирают. Вот і история. хотіла уточнити з приводу питання, яке нас цікавить, питання номер два, так яке зараз обговорюють. Перше, це ядерний удар і загроза, і друге це мобілізація в Росії. Путін це почав робити, якщо я не помиляюся, в ретроградний Меркурій. Да. Так, тобто ми можемо ну, констатувати про те, що він буде це ця мобілізація буде не дуже вдалою, чи Дуже удачно з всіх сторон з <реш> сторони тих, хто приїде, і з сторони того, що план буде. Не выполнен по Угу. Тобто, вони будуть постійно доробляти там щось, да? постійно якісь. Тобто, я маю на увазі про те, що е, чи може бути так, що він там якусь загальну мобілізацію оголосить. Так, е, да. смотрите, якщо ти приймаєш любой договор, підписуєш, то, що вони зараз теж з сегодня відсоєння, да, якісь -то заявлення, теж всі там готують на ретроградний Меркурій, Вот, который сейчас еще, он останавливается, он 2 же октября уже совсем скоро, он остановится и пойдет прямо. Это стационарность. То есть это вообще как, знаете, что означает? Меркурий безумно медленный, это означает остановка событий в принципе. То есть остановка по этой теме вообще, которая никак, ни, ничего. То есть она не дает никакого результата. Она говорит о том, что это будет сложно. Она говорит о том, что это в принципе невыполнимо. Это можно с этим как-то... Вяло текущая биться головой в стенку, но ничего с этим вообще не будет. То есть это не будет результата никакого. Это может означать, что да, он может не набрать людей. Второе, он может, это может означать, что даже если он их призвал, то это не, каким образом не повлияет на силу российской армии. Поняли? То есть это ничего. Угу. По суті, це нічого не змінить, да. особливо да, глобально на лінії фронту. Да. А, і на, на останок прорезюмуємо. Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, більш-менш розслабитися і видохнути, ми зможемо в лютому або в березні, 23-го року, в березні, так? Так. Да. Дякую вам за розмову, астролог Анна Карпєєва. Якщо ви ще не підписувались на канал, будеш знати робіться прямо зараз і до наступних ефірів. Аню, дякую вам. Да, спасибо большое.